Путін заявив, що на лінії бойового зіткнення перебуває 700 тисяч російських солдатів. Раніше наше керівництво держави заявляло на початку січня, зокрема цього року, що у нас на лінії бойового зіткнення безпосередні бійців, які беруть участь у бойових дії, 880 тисяч, що тоді відбувається. Ну тобто, Путін тут применшує чи якби менше їх почали набирати? Як реагувати на ці цифри? Ну, правильно вы говорите, математика. Надо просто определиться с, с позициями, с терминами, с понятиями как таковыми. Линия боевого соприкосновения. Ну, на линии боевого соприкосновения шириной в тысячу километров, вот у нас фронт сейчас около тысячи километров, чуть больше. Вы там каких 700? Вы там еле 100 тысяч разместить? Ну, понимая все эти процессы, примерно 100, 100 тысяч на ЛБС, именно на линии боевого соприкосновения. Но для того, чтобы эти 100 тысяч выполняли боевую задачу на ЛБ. Им надо в 3, 5, 7 раз больше э, войск поддержки, так называемых. Причем с глубин фронта в сотни километров. Ну то есть э, Путин, он просто не понимает, скорее всего, в терминах путается, по крайней мере. 700-тысячная российская армия обеспечивает выполнение боевой задачи на линии боевого соприкосновения несколько десятков тысяч боевиков российских, российских федератов. Ну, где-то до сотни тысяч. Грубо, около сотни тысяч развернуто на ЛБС и примерно 600 тысяч обеспечивает работу этих 100 тысяч на линии баллов соприкосновения. То есть вот, вот такие цифры, они более-менее понятны. То есть, допустим, развернутая в Ростове группировка, она тоже участвует в обеспечении выполнения боевых задач на линии фронта она тоже входит в общее число вот этих 700 тысяч российских федераций. Та же самая картина касается там в Тамане, в Курской, Воронежской, Брянской областях нахождения. Они тоже входят в общее число. То есть трансфронтальные, трансграничные области на глубину 100-150 километров, до, до 300 по некоторым позициям, если брать, допустим, логистические цепочки, а некоторые вообще начинаются там чуть ли не с Урала. То есть, но ну они все задействованы в выполнении боевых задач. Плюс, надо же не забывать, допустим, ту же авиацию, которая надо расположена за 500 километров, за 700 километров, стратегическая за 5000 километров расположена. Тушки 95 которые в Белой, допустим, или в Украинке находятся, это опять 7 тысяч километров, но они также всчитываются в, и, естественно, личный состав учитывается в общее количество э, российских вояк, которые участвуют в войне против Украины. Вот это 700 тысяч. У нас та же картина. Думаете, у нас больше 100 тысяч на ЛБС? А если бы у нас 100 тысяч было на линии было соприкосновения, россияне вообще нигде не двинулись. У нас нет такого количества. Общее количество войск, да, сотни тысяч есть, но они, опять же, растянуты по глубине фронта в полторы тысячи километров, грубо от Львова до Харькова естественно, по направлению. Все тоже участвуют в этом процессе. А на ЛБС десятки тысяч, то есть до сотни тысяч. Вы просто там не воткнете больше. Ну, вот грубо для понимания процессов, ну, на километре, допустим, на километре, это, это формульные вещи, на километре фронта три ВОПа. То есть три взводных опорных пункта, пусть там по 30 бойцов, это максимал, допустим, да, ну, то есть около Сотни человек, если считать, рота на километр, 100 человек на километр. Если у вас тысяча километров, 100 тысяч, это максимум, это я максимал сказал. Если бы у нас такое, такая плотность была, россияне вообще бы нигде не протиснулись. Не было бы никаких просачиваний и так далее, и тому подобное. Якщо говорити більш детально ситуацію на фронті, от була заява від нашого керівництва держави, що збройні сили України пішли у контратаку в районі Добропілля а також Покровська. Крім того, військові оглядачі кажуть, що в районі добропілля Росіяни перебувають у трьох котлах. Роман Григорович, це про якусь певну стабілізацію, чи про що ці заяви? Ну, это работа сейчас над отсеченной группировкой противника, которая в одну сторону пробралась в свое время под политическую задачу на Аляске. Вы если вы помните, они же как раз тогда побежали на Доброполе. Но это в одну сторону побежали. Политический заказ был. Прорвали линию фронта без разворачивания флангов, без закупления флангов. Выполнили марш-бросок так называемый обозначились под доброполем, показали возможность Путину при переговорах с Трампом какой-то положительной динамики на линии фронта, там 10-15 километров прорыва. Ну, примерно так. Ну, а дальше проблемы у прорвавших. Фланги не укреплены, достаточного количества сил, средств для поддержания наступательных операций у не было еще развернуто. Это сейчас не только подошли. Естественно, был оккупирован этот прорыв, был купирован, но опять только верхушка прорыва, ну, то есть головная колонка. Там действительно каждый день там может быть и 3, и 5, и 7, и 10 котлов, так называемых, которые закрыты огневым поражением, там 3, 5, 7 россиянцев, ну, это тоже считается, бывает больше, то есть, но проблема там не решена. Да, проводятся контрнаступательные действия, если можно так сказать, вопросы решаются по зачистке этого направления. Руководит, мы как-то с вами говорили, один мой хороший знакомый 2014 года, он сейчас руководит штурмовыми группами, Валентин Манько. То есть он как раз зачищает это российский прорыв. Но не решен основной, основная проблема. Прорыв есть. Ну, то есть россияне, можно сказать, разорвали линию фронта и сейчас накапливаются там. У нас до сих пор плотности войск недостаточно для того, чтобы удержать, допустим, наступательную операцию россиян, если она будет в сторону Доброполя, тем количеством войск, которые они сейчас собирают, там от Селидова до Покровска. То есть мы почему начинаем бить, продолжаем бить там по Донецку, по Есиноваты, по Макеевке? Это как раз идет поток техники, боеприпасов, российских как раз в сторону Покровска. То есть они проходят Донецк, где-то базируются, особенно штабы, это шармейский тыл, у них уже 50 километров от Ленинского. И это, этот, вся эта переброска идет, на Покровск идет, и в ближайшее время они будут разворачивать, там пытаться, по крайней мере, на, по ранее пройденным позициям, пытаться еще раз прорвать. Хотя, не, не исключая возможности на остальных участках фронта, от Васильевки до Купенка. В принципе, как раз динамика сейчас видна положительная у россиян. Поэтому, если говорить о э, точечной какой-то операции, да, там действительно толковые контрнаступательные действия, зачистка идет э, российского прорыва. Но реально, конечно, вдоль всей линии фронта динамику у россиян положить. Ну, то есть они везде начинают Васильевке, до Купинска, на везде наступают. Вторая волна подошла не слушайте всех тех политиков, которые сказку рассказывают. Помните, летом выдохлось российское наступление, ну и так далее, это упадут. Да, оно только вот сейчас развернулось. Вот и в ближайшие полтора-два месяца до зимних холодов, до минусов, по крайней мере, или до серьезных дождей, ну дожди вряд ли будут. То есть до отрицательной температуры компания летняя так называемая, имеется в виду теплое время. Года, она будет продолжаться российской усиливается на на данном этапе на везде будет усиливаться практически по всему восточному Про Куп'янськ ми нещодавно говорили, що росіяни там лізли через трубу, і якби таким чином перепроходили через оскіл. Наразі в оперативному командуванні північ говорять про те, що затопили цю трубу, і росіяни вже не можуть не якби добиратися. І крім того, роблять заяви, говорять про те, що росіяни намагаються створити буферну зону в прикордонних районах Харківщини. Тобто, чи означає це, скажімо так, ну? такую уж стабилизацию біля Куп'янська, так и чи може говорити це, що не тоді шукають шпарини у нашій обороні вздовж цього кордону, як було і з Міловим, так снова знову ж таки, аби якби ну розширити тут свої ті. Попытка политиков сейчас успокоить или как-то попытаться скрыть провалы в системе оборудования и попытаться скрыть непринятие политических решений, тех, которые должны были политики быть были принять еще в начале лета или в конце весны, по крайней мере. Мы уже, мы сколько раз с вами говорили о снятии брони силовиков, постановке строя в силовой группы нашей, а их сотни тысяч есть, их возможно было напитать войска, по крайней мере для оборонительной позиции. Рассказать сейчас сказку о том, что они где-то что-то стабилизировали. Да подождите еще, какая стабилизация? У россиян еще толком вторая волна не вступила в бой, она только разворачивается. То есть да, вступление уже есть по некоторым позициям, но еще не везде. То есть еще, не, еще, еще эти наступательные операции однозначно будут, потому непонятно, куда там политики из трусов выпрыгивают, рассказывают о стабилизации. Стабилизировать мы можем, я больше скажу, мы не просто стабилизировать можем. Мы по некоторым позициям можем пойти действительно в серьезные контраступательные операции. Почему больше россияне сейчас будут локализоваться на некоторых участках фронта, на весь фронт они не потянут? У них сил для этого нет. Они сейчас локализуют на некоторых участках фронта наступательные операции, на других участках фронта они перейдут в оборону, и здесь мы можем отработать, довольно-таки успешно отработать эти направления. Тем более сейчас, когда заходит техника, боеприпасы, ну, нам реально идет поставка сейчас за счет европейских грантов, европейских денег, закупка американского вооружения, оно заходит и сейчас можно работать. Единственный вопрос — напитать войска личным составом. Его можно только так, как я сказал, мотивированными пригодными силовиками. Больше вариантов других нет. Но для этого надо принять политическое решение, а политики начинают рассказывать о стабилизации, чтобы это решение не принимать. Вот это проблема — это когда политики начинают решать вопросы своей, своих политических амбиций, хотелок или по крайней мере рейтингов для того, чтобы показать какой-то плюс. Плюс может быть, только для этого вас надо чуть-чуть поработать. Чуть-чуть. Осталось единственная, единственная вещь, снять бронь с силовиков, поставить строй. Все остальное практически сделано. Начали бить по НПЗ. Мы сколько с вами говорили за НПЗ. Начали лупить и хорошо начали лупить. Работают все спецслужбы. ГУР, СБУ, СССР, СВР, СБС. То есть все и вся включились и довольно-таки неплохо начали работать. Подошло железо. Сейчас вот стабилизация может быть, даже с контрнаступательной операцией, подходит авиация, наконец. Уже можно, можно говорить, что в ближайшие месяцы у нас будет э, как минимум две бригады э, серьезной авиации, которая, если получит э, э, боеприпасы, она может фурор произвести по некоторым направлениям. По Крыму, э, по Мелитополю, то есть по зовскому э, направлению, в зависимости от... На, то есть, от принятие задач. Поэтому давайте пока, чтобы потом не разочаровываться, не будем очаровывать по поводу стабилизации. А то, что трубу взорвали, затопили, тут же вопрос, знаете в чем? А что раньше нельзя было делать? ну Ну, вот, что надо было э -э -э, этому командованию, там допустим, Северного фронта, да, или этого направления, раньше сделать это, затопить эту трубу, чтобы было непонятно, что по типа, ней полезно чего ждали? Чего, пока, пока не пролезут в Купинск и дальше придется за ними гоняться по всему Купенску, чтобы как-то стабилизировать ситуацию. Ну, вот, вот это же вопрос, мы сколько раз об этом с вами говорили. Но слишком явные вещи, которые надо было сделать, и возникает вопрос, что бы их не сделать? Надо было, что мало было прохода россиян по трубе газовой в Суджу, и мы оттуда убежали, а то только лапки засверкали. И надо было дождаться, чтобы россияне по трубе зашли в Купинск. Так раньше трубу, так посмотрите вокруг. Этих труб еще немерено. Повзрывайте их всех, в конце концов. Оберегайте жизни наших солдат. Вот такими превентивными методами. Нечего там коситься или там смотреть на тех просителей, которые просят эти трубы не уничтожать. Уничтожать их надо всех, не только трубы. И не только газовые, имеются в виду, их, их достаточное количество. Начиная от аммиакопровода, почему труба аммиакопровода до сих пор, она там рядом с газовой лишь? Она же идет так же само, как стволуек, идет на купец аммиачная труба. Кто ее охраняет? Вот как, как можно охранять, как можно оборонить, допустим, аммиачную трубу или газовую трубу от ударов нашей, наших и российских, самое интересное, что То есть представьте, если линию фронта в одну и в другую сторону летят снаряды или там их дроны работают, а трубы стоят э, вроде бы как три тополя на плющике. То есть вообще все их кругами То есть это кто-то э, ру рулит этими процессами. Потому большой вопрос командованию в том числе. Почему это не сделано раньше, почему еще до сих пор, допустим, та же аммиачная труба не уничтожена, по которой могут барыги еще и аммиак качать. Аммиак это, кстати, очень страшный. Результаты, уточню, вы сказали, что до авиация подходит. Вы имеете в виду, что это ракетная до нашей авиации, или дополнительные какие-то селитаки? Не, самолеты, да, заходят. Ну, нам обещаны до, до конца года вторая, вторая э, бригада сейчас будет укомплектована. К концу года у нас будет ну до сотни самолетов в среднем, ну это плюс-минус. А что такое две бригады? Да, это уже реальное авиационное соединение, которое может выполнять на одном участке фронта задачи наступательных операций. Причем в полном объеме. Единственное, только надо, естественно, средства поражения. Ракеты, авиационные бомбы, системы РЭП. Ну, раз дают самолет, потому что, наверное, должны подходить в том числе и такого рода вооружения. Тем более сейчас заработала программа финансирования поставок американского вооружения, По что к F-16 только же американские Европейские, европейская программа финансирования закупок вооружений. То есть мы уже слышим о поставках ракет в основном там Хаймерсом ракет э, к тем же Патриотам, не исключая возможности, что в этих сотнях миллионов долларов будут зашиты, в том числе и авиационные потребности наши, потому что это основная, основная позиция. Потому на них есть надежда однозначно. Мы, мы понятно, мы будем это э, через если говорить. Да, если будут вместе с самолетами средства поражения, но не если они действительно будут. Россиянам мало не покажется, особенно по некоторым участкам флота Херсонского и Запорожского.